Всем привет, с вами снова я. Сегодня я вам хочу показать несколько пранков для школы. Первый пранк. Вы в школу носите тысячу карандашей. Ну, к примеру, как я. Они у вас в финале лежат, валяются, и вы иногда даже не можете найти простой, потому что у вас их очень-очень много. В принципе, как у меня. Для этого вам всего лишь понадобится. О, еще один окна, Вот такая вот штучка из-под туалетной бумаги. Для чего? Сейчас расскажу. Все карандаши ставьте в эту штуку попкой вниз. Просто все. Придерживая немного ее, потому что она может падать сначала засовывайте большие карандаши потом средние потом те которые очень очень маленькие потому что карандаши могут не все поместиться а маленькие вы можете засунуть и сверху Ого. Кстати, в финале, когда они просто раскиданы, у вас реально кажется, что очень много карандашей. А так, не сказать, что у меня их сейчас много. Ну да честно говоря их реально много еще вы можете сложить его под цветовой гамме, начиная от черного. Смотрите, вот у меня один карандашик, маленький не помещается, я выложу сверху. Сейчас я вам покажу, как это выглядит. Смотрите, как это красиво. Вот все мои карандаши. Я беру пенал, ложу и Ставлю на серединку. Смотрите, у меня все карандаши поместились, а в финале еще куча места. Теперь мне в школе будет очень легко достать карандаши. Когда она скажет доставать, я достану, поставлю на парту и буду себе рисовать. Также это невероятно красиво. Вы только посмотрите: все цвета, их можно вот так на уроке, когда нечего делать можно просто вот так вот тут повпихивать, потом обратно вставить. Ну что ж, мне нравится этот пранк. Следующий пранк, для которого нам понадобится. Значит, стирачка квадратной формы. И вот такая вот, это чехол от зубной ниточки, которую я просто вынула, да, то есть... Вот, теперь берем эту стирачку. Понятное дело, что у нас тут есть вот такая вот палочка, да? И стирачка у нас не умещается. Для этого мы делаем в стирачке дырочку. Теперь засовываем эту стирачку, закрываем та-дам, у вас стирачка в этом чехле. Чтобы вам было удобно доставать, не надо эту стирачку засовывать. Просто положите ее. И когда. Теперь вы будете закрывать, открывать. Вы представляете, как ваш сосед по парке удивится, когда э, вам вы достанете вот эту вот штуку, да, тут же на ней еще написано, откроете, достанете оттуда стирачку, начнете стирать это будет очень и очень прикольно и очень и очень смешно. Ой! Так вот, положили сейчас. Ну что, вот уже два пранка для школы в моем пенале есть. Они очень аккуратно и прикольно лежат. И третий пранк, последний на сегодня. Для этого нам понадобится вот такая вот штучка. И там внутри блесточки, то есть она из-под блесточек. Вываливаем эти блесточки. Также берем бусинки. Это будет необычайно красивая штука она не то что будет, она просто будет как бы украшать. Берем сначала, забрасываем бусинки любого цвета. Я, например, заброшу белые матовые бусинки. Потом забрасываем клей. Ой, клей, боже мой. Эти блесточки. Берем обычный клей и наливаем сюда клей. Берем бусинки другого цвета. Я возьму красные и синие бусинки. И засыпаем много этих бусинок. Можно даже взять бусинки нескольких цветов. У нас там, видите, все так затекает красиво. Опять я беру матовые бусинки сверху. И опять мои блесточки. Вот такая красивая штука у нас получилась. Ну что ж, если вам понравилось это видео, ставьте лайк. Также подписывайтесь на мой канал. Если вы... А вы еще не знаете, как это сделать? Сейчас я вам расскажу. Нажмите на красную кнопочку под видео. Нажали? Молодцы. Около него стоит колокольчик. На него тоже нажмите. Умницы. Ну все, вы подписаны на мой канал. Ну что ж, до следующего видео.